Новини міста Жовті води понеділок, 6 квітня. Сьогодні у випуску. Кадрові зміни у міськвиконкомі. Жодна школа в місті закрита не буде. Резонансні кримінальні події в жовтих водах, розповідає міліція. Перші результати оптимізації житлово-комунального господарства скоротяться не лише жеки, але й управлінський персонал. Детальніше про все це дивіться далі. У складі міського керівництва відбулися зміни. Заступник міського голови Валерій Ворон залишає цю посаду за згодою сторін. Натомість у міського голови з'явилися два радники з економічних та соціальних питань. Ці зміни частково пов'язані з оптимізацією навчальних закладів, яка планувалася. На сьогодні вже відомо, жодна школа в місті закрита не буде. Кошти, яких не вистачало, будуть знайдені у інший спосіб. А роботою комісії, яка пропонувала зекономити, скоротивши навчальні заклади, міський голова залишився вкрай незадоволений. Отже, про оптимізацію, що не відбулася, та про зміни в керівному апараті, дивіться далі. Все вы знаете, что неделю назад я выступал здесь на оперативке, сказал, что никакого закрытия школ не будет. И вы все отлично знаете, что те решения, которые значит, на сессию исполкома, которая прошла в конце марта, оно не выносилось. И уже даже после моего заявления, выступления, ну все равно, скажем так, идут все так сказать, разговоры о том, что сказать, звонков было несколько... Мне, значит, а, а, а все-таки какая школа будет закрываться? Значит, на сегодняшний день никакой школы закрываться не будет. Это во-первых. Во-вторых, я считаю, что та миссия, которая была возложена на комиссию, которая, значит, проводила так называемую оптимизацию значит, навчальных закладов, но ну, не выполнила поставленную перед собой задачу. То есть мы только, значит, сбурили наше сообщество, желтоводцев, ну и все. Хотя, значит, я в понедельник давал задание Левину Любовь Сливни, значит, они подготовили документы по внутренней оптимизации. И вот на сегодняшний день мы общались буквально в субботу на сегодняшний день больше половины той суммы, которая не хватает, все-таки нашли за счет внутренней оптимизации без сокращения школ без ничего. Спрашивается вопрос: а нельзя ли это было сделать спокойнее, ранее, не вызывающее, значит, возмущения граждан и, и так далее и тому подобное? Можно. Ну почему не захотели, не знаю. Значит, ну в принципе. В связи с вы же изложенным, что я могу сказать? Значит, мой первый заместитель Ворон Валерий Валентинович, значит, через две недели по согласию сторон покинет свою занимаемую должность. Что я, в общем-то, предлагаю сделать и директору грану Левина Любовь Васильевну? Я считаю, сказать, недоработанный. Скажем так, на посаде мэра я уже, скажем так, 10 месяцев, да? За это время я, когда шел на эту должность, в принципе, я говорил, что я буду работать со всеми, всех, кто есть на местах, и значит, будем находить поразумение. Но прошло время, я немножко посмотрел, присмотрелся, значит, на сегодняшний день вы, наверное, знаете, что часть некоторых руководителей, работников покинули свои должности. Час сейчас покинут, а час будут покидать еще со временем. Я так думаю, что, я немножко пообщался с молодежью, я так думаю, что все-таки, в принципе, скажем так, на сегодняшний день нужно давать больше возможности работать молодежи. Я назначаю сьогоднішнього дня значить, на, громадських засадних, на громадських засадах своїм радником по економічним питанням Журилу Миколу Миколаєвичу, 83-го года рождения освіта вище. Так же само, значить, на громадських засадах. Я назначаю своїм радником з питань соціальних розумовського Григорія Ніколаєвича 77-го року рождення освіта вища. Проте на цьому нові призначення не закінчилися. Новий керівник з'явився і на підприємстві НТЦ Коро. наказом ДАВС номер 26, дроб, 06. Від 27.03.2015 року призначений на посаду директора ДП НТЦ Кора значит, Гребенюк Олександр Вікторович, 1958 року рождення. освіта вище працював на керівних посадах в органах державного управління та державних підприємствах. На минулому тижні в місті сталося декілька резонансних пригод. Міліція затримала групу грабіжників, які здійснювали нальоти на жовтоводські квартири. Також днями в одному з люків тепломережі знайдені залишки тіла невідомої людини. Подробніше про це розповідає міліція. На прошлой неділі нами задузана була група в кількості трьох человек, які в масках совершали грабежи з проникновением в квартири. Значит, в настоящее время группа задержана, им избрана мера пресечения содержания под стражей, изъяты вещественные доказательства, значит, доказано участие в совершении двух грабежей и есть информация их непричастности еще к одному грабежу. Сейчас проводится досудебное следствие. Значит, в состав группы входил один взрослый и двое несовершеннолетних хлопцев. Поэтому у нас есть регистрация вовлечения в несовершеннолетних в преступную деятельность. Также на той неделе, знаю, что слухи уже идут по городу, в люке теплосети был выявлен скелетированный труп. Значит, по данному факту мы внесли как 115 убийство, но значит, личность не установлена. Вот. У нас по нашим данным без вести пропавших нету такого возраста. Вот сейчас проверяем соседние области, пытаемся установить личность. По давности это где-то осенний труп, вот, по одежде, по уже тому, что как разложился, скелетированный. Ну, хочу сказать, что, возможно, там и нет криминала. Сейчас проводится экспертиза. Просто я хочу довести, чтобы были все в курсе. Да, выявлен скелетированный труп, проводится экспертиза явных таких. Там ножей тапоре тапоров там розрублених, Там нічого не, не виявлено. Детальніше про ці та інші кримінальні події дивіться в нашому випуску завтра. Як відомо на реформування житлово-комунального господарства міська влада виділила термін три місяці. На сьогодні вже минув один місяць, і міський голова Василь Тарасенко запитав у керівництва жрео, чи зроблено щось. Як стало відомо, жрео продовжують опитувати городян щодо зменшення кількості ЖЕКів та планують скоротити працівників управління. Як триває оптимізація житлово-комунальної сфери, розповідає директор ЖРЕО Олег Кудрявцев. Ну прежде всего, Юрійович, это учитывая территориальное расположение 5-го-6 ЖЕК. Прийнято рішення і вже відданий приказ об'єднання цих двох ЖЕКів в один, так Називаємо жрео новий. У нас при этом дает сокращение три человека. Это начальник, бухгалтер и паспортист. Кроме того, в соответствии с функциональными заданиями, мы сделали оптимизацию самого управленческого аппарата. То есть у нас по ЖРЭУ 7 административно-управленческих единиц. Мы взяли на себя обязательства сократить, да, это не заполненные, и по 9 человек. То есть будем обходиться по минимуму теми людьми, которые у нас есть, я имею в виду административно управленческий персонал. Ну, кроме того, мы посылали своих специалистов по программному обеспечению, чтобы знать по каждому дому программное обеспечение, где как работает. Ну, это в Кривой Рог, в софт посылали. Потом ездили в Днепропетровск, в 2 ЖЭКа, смотрели, как они работают по софтпроекту. Съездили в Павлоград жилсервис. Павлоград жилсервис работал с софт-проектом, с Криворожским, но сейчас они пытаются перейти на 1С. Мы посылали туда не по одному человеку, а ездили специалисты разных направлений. И уже обобщая все это, мы, в принципе, подходим к тому, на чем мы остановимся. Но мое личное мнение еще до конца правда нерешенное, скорее всего это будет 1 С. Олег, я я бы еще хотел бы услышать э, и, наверное, желтоводцы то тоже самое хотели услышать, увидеть э, качественные изменения к подходу э, ваших работников, э, значит э, к выполнению работ. Тут, э, понятно сейчас сказать, куча вопросов и проблем с кровлями, с прошедшими дождями. То есть для меня э, самое главное, чтобы жители города Желтоводы... воды прочувствовали увидели то что э, работники ПЖРО с открытой душой скажем так лояльно относятся к жителям желтых Вод, э, выполняет работы и так далее подобное люди на это настроены представители э, ЖКХ но самый важный вопрос это опять же вопросы финансирования я вам только что э, сказал что уже за миллион э, держава нам задолжала субсидий то что вместо э, людей мы должны получать эти деньги и пускать их на те же кровли. Нет. Дальше. По вопросам э, тарифов тоже он пока мест не решен. И э, с решением э, данного вопроса, переходом на 869-е постановление, можно будет компенсировать людям за ту же кровлю не 10% от э, купленных материалов, как это сейчас э, по 560 мы делаем. А в повному об'ємі поэтому я жду этих рішень, і в принципі у нас трудовий колектив роботоспособен свою роботу і, знає, і вміє. Ну, нужны, Конечно средства на матеріали. Тим до кінця випробувального терміну залишається ще два місяці, і міська влада разом з жовтоводцями очікує на конкретні та дієві зміни у роботі жреу.